По сути, кладка второго ряда – это повторение первого, но со своей особенностью. Кирпич выкладываем вдоль прочистных дверок. То есть, если у меня дверки прочистные будут ставиться здесь, то кирпич я выкладываю вдоль, а не поперек. Это рекомендация, это не значит, что это правильно, это просто рекомендация, которая облегчает дальнейшую эксплуатацию печи. Считается так, что когда кирпич кладется вдоль, то легче будет прочищать дымовой канал. С третьего ряда я буду формировать дымовые каналы, поэтому только что я сделал разметку под прочистные дверки. И если кому-то интересно, что за белая труба у меня появилась сбоку, это так называемая подводка для топочной камеры, подводка свежего воздуха, который будет забираться с улицы и подаваться на топочную камеру. Сделал я эту подводку из 110-й канализационной трубы с шумопоглощением. Да, Дмитрий, совершенно верно. По вашему литью у меня есть такой вопрос. Я купил 6 штук DPR-8 прочистных дверок, но смотрю, что у них монтажная дырочка, чтобы крепить эти дверки к печной кладке, она находится сбоку посередине. Просто я смотрю в Ютубе различные ролики и других мастеров, они там все утверждают, что должны дырки сверху просверливаться отдельно и снизу. Таким образом, получается, снизу крепится и еще сверху крепится вкладку. А именно в этой дверке она посередине находится, эта дырка. Ну, дело в том, что каждый по-своему монтирует, как бы. Если вам необходимо, чтобы было сверху, снизу, вы можете просверлить обычным сверлом по металлу дырочки. Да. В этих ушках, которые. И там также закрепить. Вы... То есть чугун очень мягкий металл, он очень легко сверлом очень по металлу дырочки в любом месте делаются. Вы знаете, я посчитал, что разработчик этих дверок, видимо, как-то он мыслил по-другому, и я решил именно обратиться к вам, чтобы вы как специалисты пояснили, вдруг это какая-то новая технология, там, дверь крепления посередине, и это считается тоже правильным, и они не вывалятся в дальнейшем. Дело в том, что достаточно на двух отверстиях эта дверка, никакая же не топочная, это небольшая, не объемная, то есть, и на двух этих просверливаются также отверстия в кирпичах, то есть, если у вас уже кирпич, он уже если заложен, готово отверстие устанавливать. Просверливаются отверстия, также на этих прикручиваются на саморезах. Ну, то есть по расчетам, я правильно понимаю, этих монтажных отверстий достаточно, чтобы дверка нормально держалась и не вывалилась. Там никакого усилия не нужно, она там немножко приподнимается, снимается без проблем. Вы закрепляете рамку, если что, когда вкладываете, у вас же еще плюс, как сказать, по-любому будет цементом, то есть там это печной смесью, да. Да, раствором, да, как бы. То есть она закрепится, а для фиксации двух отверстий совершенно достаточно. Все. И я правильно понимаю, что зазор для расширения 5 мм делать, да? Ну, это вот лучше вам у печников. А вы сами собираетесь? Да, я самостройщик сам делаю. Ну, лучше вам с печниками, но вообще, да, где-то так рекомендую. То есть в любом случае расширение идет, чугун, то есть имеет свойство, как и остальной металл, также расширяться. Ну, все, в принципе, ответили вы на мои вопросы. Спасибо вам большое. Да, подскажите, а вы у нас приобретали на сайте эти дверки или где-то в другом месте еще? Я приобретал их в печном центре, который находится на МКАДе в Москве. Ну, понятно. Ясенево, печной центр Ясенево. Ну, они у нас, видимо, берут тоже так же под реализацию нашу продукцию. Да. Все ясно. Ну, все, значит, да, хорошо, что ответил на ваши вопросы. Хорошо, всего доброго, до свидания. Всего доброго, до свидания, хороших выходных, до свидания. Введу вас в курс дела. На третьем ряду будут ставиться прочистные дверки. Я купил прочистные дверки DPR-8. Это рубцовское литье. Что меня смутило? Смутило меня то, что на этой дверке монтажное отверстие находится ровно посередине, а не сверху и снизу, а вот ровно посередине, видите? Я позвонил на завод, где меня проконсультировали, сказали, что крепить на эти монтажные отверстия будет достаточно, дверка будет надежно держаться. Также на третьем ряду будет производиться подрезка кирпича. И если не хотите вырезать кирпич болгаркой, то можно купить отрезной диск диаметром 350 мм, посадка 25,4. Такой вот диск
фирмы Сибртех и поставить его на монтажную пилу. Прекрасный рез получается, ровненький, аккуратненький. И нет вот такого ощущения, как с болгаркой, что вот-вот, а сейчас кирпич вылетит у тебя. Здесь он хорошо закреплен и ровно отпиливает. Даже дефекты кирпича можно все разглядеть в подробностях. Я наношу раствор на кирпич, ставлю его на угол и подсовываю два электрода. Один с этого торца, другой с этого тычка. И начинаю потихонечку вот такими движениями опускать кирпич. Вот как такой звук раздался, электроды, видите, задвигались, они так зашуршали, то есть они прижались и к этому верхнему кирпичу, и к нижнему кирпичу. Я знаю, что я достиг необходимой высоты шва. Здесь электроды я могу вытащить, слегка еще прижать, выровнять угол, выровнять направление. Взять уровень. Ага. Выровнять все по уровню. Убираем лишний выдавившийся раствор. Если где-то видите на углах, что наоборот раствора нет, то можно туда раз так вот добавить. Лишний раствор убрали. Угол установлен. Немножко помучиться приходится, чтобы все было ровно. Но, в принципе, уже с каждым разом все легче и легче становится. Ну, если первый ряд выложен в ноль, то и второй ряд будет показывать вам правильный горизонт. Проволоку я нарезаю длиной 35 сантиметров. Это длина электрода тройки. Но здесь я проволоку буду 2-миллиметровую использовать, потому что электрод тройка довольно толстый, с ним тяжело, неудобно работать, тяжело закручивать. А двойка, она вполне подходит для прочистных дверок. К тому же там миллиметр проволоки, насколько я не ошибаюсь, до 200 килограмм выдерживает, а 2 миллиметра будет там 300-400 выдерживать. Ну, такую нагрузку на прочистную дверку никто не будет давать. И вот смотрите, здесь я загнул чуть-чуть, да, и просовываю в монтажное ушко. Только я просовываю не снутри, а получается так вот снаружи. Вот снаружи я просовываю вот так монтажное ушко и загибаю вот этот язычок, который вышел. Все, я его туда подогнал, взял плоскогубцы таким образом и зажал. Оп, оп. Все, хорошо прижал. И все, проволока очень надежно на печной, не на печной, на прочистной дверке сидит. Почему вот эти язычки, они находятся снаружи, а не внутри? Ну, смотрите, во время обслуживания же можно руку засунуть, и если как-то неаккуратно двинуть, то об этот язычок можно поцарапаться, если бы он находился вот здесь вот внутри. Когда он находится снаружи, таким образом рука спокойно проходит и не царапается о язычок. Наношу клей для приклеивания базальтового волокна. Этот клей я купил в Леруа Мерлене. Выдерживает температуру
1100 градусов, так написано на этом тюбике. Вот так он выглядит. Не знаю, насколько практичная штука, но облегчает работу по приклеиванию базальтового картона. То есть вот так вот я дверочку оборачиваю базальтовым картоном. Видите, она хорошо у меня сразу же приклеивается. Так вот, отлично. Вставляю дверку в отверстие. Тут немножко почистить надо. Так, прекрасно. Вставляю дверку в отверстие. Разгибаю проволоку. И заранее я в швах сделал небольшие дырки 3-миллиметровые толщины. То есть лишний кусок проволоки я отрезаю. Здесь вот так вот я подгибаю ее. Прям вот, чтобы она в натяг была. И все, аккуратненько подбил в шовчик. И точно так же я поступаю с противоположной стороны. Опять натянул проволоку. Сейчас поправлю камеру, чтобы видно было. Вот так вот. Здесь, видите, у меня отверстие небольшое. Лишнюю проволоку отрезаю. Даже можно чуть-чуть так вот покороче отрезать. Здесь подогнул и вставил в отверстие. Дверка немножко вот она болтается, да? В принципе, зазора там я большого не вижу. Но вот мне не нравится то, что она вот так вот ходит. Я люблю, когда вот все надежно. Для этого проволоку можно просто подтянуть. Только ее подтягивать с правой стороны нужно по часовой стрелке. Видите, дверка сразу натягивается, прям никакого зазора нет. А вот с левой стороны нужно подтягивать против часовой стрелки. Все, вот так вот вывернули. И все, она уже намертво сидит. И еще здесь будет кладка. То есть проволока войдет в кладку и уже точно намертво она будет.